Честно говоря, за эту осень первый раз костер развожу. Что-то просто захотелось. Но котелок не стал вешать. Еще в термосе чай остался. Осенью как-то надобности не было. А сегодня какая-то такая погода. Подморозило и ветер. Вот чуть остановишься и сразу пробирает. Даже ноги немного замерзли. Как у меня один товарищ говорил, сижу на озере зимой, рыбачу, ноги замерзли. Сало достал, поел и сразу ногам тепло. А может, я это уже и говорил. Ой. Да, но несмотря на погоду, ходить-то сегодня весело было. Когда вот довольно много следов, а видел всего одну куропатку поднял. Такой заболоченный лес, такие кочки, между ними вода. Ой, там пройти невозможно. Вот сейчас так птица днюет в таких местах. К ней просто не подойти. Но вот оборудовал эту штучку. Будет у меня тут как маленькая база, маленький остановочный пункт. Вот в таких местах сейчас птицы держатся. Тут пройти-то проблематично. Кочки, камни, валежник. А между кочками вода. Ну и тем более подойти к птице. Знает, где прятаться. Надо снега ждать. Когда все это засыпет, вот на лыжах тогда. В Вологодской области такие места, ну и покруче там, погуще лес, называют ляга. Я когда попал, помню, у товарища в деревне были, в такое место. Мы там 100 метров шли, наверное, полчаса. Понял, почему ляга. А ноги выше головы задирать приходится, чтобы пройти. Вот так вот. Ладно, двигаем к дому. Так, вышел на трассу. О, солнышко. Едем домой.